Почему дятлы стучат? Большинство дятлов почти всю свою жизнь проводят на деревьях. Но вместо того, чтобы сидеть на ветке, дятлы постоянно взбираются по стволу дерева по спирали в поисках насекомых, которые служат им пищей. Но некоторые виды дятлов едят также ягоды и фрукты, а другие питаются соком деревьев. Их еще называют дятлами-сокоедами. Дятлы отыскивают насекомых, постоянно простукивая своими острыми клювами кору дерева. Именно это и является источником бесконечного стука. У дятлов длинный тонкий язык, который они просовывают в проклеванные дырочки, чтобы вытащить насекомых. И нужно заметить, что язык у этой птицы уникальный. Он выходит из правой ноздри, разделяется на две половины, которые охватывают голову и шею, и выходит через отверстие в клюве, где эти половинки языка вновь соединяются между собой. А еще дятлы используют свои острые клювы, чтобы выдолбить себе дупло, которое будет служить им гнездом. Но и это еще не все. Дятлы-самцы трещат своими клювами, чтобы привлечь самку и оповестить о том, что это их территория, чтобы другие самцы держались от нее подальше. У дятлов крепкий толстый череп, который защищает их мозг и другие органы от сотрясения при постоянных ударах клювом по дереву.